правильно. Так, подождите, а где же он делся дым, если они пришли за ним? Да они выкидывают Так ночью. замеряют-то внизу, вот сегодня про Москву говорили, замеряют, а дым поднимается выше, а потом это все садится на нас, понимаешь? И чем они замеряют? Попробуй их проверить, как они замеряют. Да правильно они Так все я замеряют. удивилась, 5000. Аркадьевна, они все правильно замеряют, но им отстегивают. Да все правильно. Ну так и все. Так А что? штраф 5000 мы, говорит, собирали со всех дам. Собирать фри школы. Я ровно в 11:30 уйду. А мне сегодня приедет внучка. А вам внучка, мне уж внука, у меня же теперь внук школьник, все. Я да, Так, да, вот да. вот это куда? Толстое окно поставьте. Это сюда эти бумаги положить. Нет, тут дома такой есть. Что тут нам аппаратуру наставить? Так это ж наша, наверное. Ага, ваша. Мы, да как же, мы в прошлом году завоевали, вы в этом году тоже Короче, что-то завоевали. девочки, это самое, давай. Начинаем. Вот это вот безобразие должно закончиться сегодня-завтра. Вчера обещали прийти администрация. Какое безобразие. Ну, переселение. Нет, не Выселили, пустые кабинет. А, стыдно. Так архив здесь будет, говорят. Так, фирма там. Ну и нам что-то новое. Где вы там? Так, прикольно. В общем, пока вот такое вот было. Сегодня мы собрались, значит, должна прийти женщина, которая Если она вот так будет ходить, как это, что это за секретарь? Нет, ну извините? первый раз она... Ну, что, первый раз прийти представиться уже 10 минут. Ольга Павловна, ну дай сказать слово. Дайте сказать точно. Я ее пригласил на 10:30. А, ну что, тогда вопрос снимаем. Пока мы соберем, Чё мы же тоже не Сейчас пока мы вот навелякаем, сами обсудим. она придет, так, она уже, я с ней разговаривал, она на школе выступает. Так, да, мое протеже, завтра в 5 часов открытие сезона театрального. Мы выступаем в Доме культуры. Вот эту песню. Ишь ты какая. Нет, а чё? Нет, А чё народ, был какой-то... Дай помолчите, дай. Дай, бляха, ну не дадут слова. Вот эту песню и это, вот солдаты. Старая песня, помните? По степи опаленной. Да, есть такая хорошая песня. Тихо, Песня тихо. пою, пронеслась. Наша Тоснинская. Ну дайте договорить. Я молчу, заметьте. Я не знаю. Как соловьёв. Базар. Надо менять весь состав, Николай Иванович. Мое предложение поменять весь состав. Вы начали с секретаря. А вам знаете, как легко будет работать? Там горя много теток, наберете себе. Да, 30 штук. О, ну так выбор есть. Да. Там тоже самое такой же базар. Живет Тосна холостая. Да ладно. Ну что, позвоните там, будет кто, не будет? Да вот это же наша Мадам. Епишина, члена нашего общества. Людмила Михайловна, нового товарища. Кто за это предложение прошу проголосовать единогласно. Так, Людмила Михайловна, значит, вот это наше заведение на сегодняшний день. Но обещают нам солнечные ванны и все такое прочее. Мы вам хотим поручить дело секретаря. Секретарь занимается, значит, ведением списком, сбором членских пост, протоколы, у секретаря вот этот сейф, ключ, большой такой, деньги у вас, ваши все вопросы, кто крестился, кого юбилей.
Позвони. Я позвонил. А где? Нет. А, она идти на даче, да? Ну, ладно. Зато в больнице прообедать, навести. То есть отслеживать, главное будет. Как А она мы все хорошо. остальные, как бы, ваши А помощники вообще в будем. списке у нас 360, да, Да, человек? 360 Не человек. пройти, не пройти. Пенсионеров. Здесь не убрать. Ладно, да. Ну и какие общие мероприятия, потом мы все вместе там ходим, что, если подарки покупаем, если это там, ну все делаем, как говорится, сообща. Так, вы очень не грузите человека, потому что завтра ей выступать, а вы наоборот. тут ей забиваете. Я наоборот ее успокаиваю, что, как говорится, не так, как Михаил Иванович сказал, Понятно. что все там чуть ли не будет делать. Понятно, понятно. Так, Людмила, как фамилия? Котеченкова. Котеченкова. Работа знакомая. Я эту работу веду в хоре. Ну, тогда Котесенкова. Котеченкова. Теперь у вас две должности. значит. да. И портфеля. Так положила бы их там. Ну, я не знаю, вот состав, я могу сюда вообще-то пересесть, или ты сюда пересаживайся. Ты всегда была помощницей первой, поэтому ты туда Подождите, а тут сидела. кто-то Она возле сейфа всегда сидела доставала чай. и кофе. доставала всегда все. Что надо? Так, Так, подожди, а значит, тут мне кто-то- сюда пересесть, что ли? А зачем? А что, Тесно, тебе неудобно. Да чё Нет, тесно, почему нормально. вы всю жизнь сидели? Да, вот 3 мы тут Еще Люда Маша, еще. ой, Аня, Люда. Начало. Да. Я сказала, что я знаю эту женщину, хорошая Ну вот. женщина. Мы Сколько раз я поговорили. тебе говорил, приходи к нам. Ищем А? их. Ну что, собрались все? Да, Всё, да. Ну давайте, я потом к вам подойду. Сейчас. Это самый Владимир Викторович. А это наш новый секретарь. Очень приятно. организации. Людмила Значит, будем Михайловна. знакомы. Людмила Михайловна. Ну вот, ну, нормально. Ну все, разбирайтесь с делами. Ушла, другая пришла. Да. Так, может, отчитаемся за проделанную работу во время пандемии? Не будем? Да ладно, потом. Потом, ладно, все. Я уже как Марфа Никитична. Отчитаемся. Читаемся, Маша. Это учитель. Учитель. Астахова знаете, нет? Маша Никитична. Наш фотограф Не-не-не. Асташ, да. Асташенко. Это у нас ветеран педагогического труда, 90 лет, бывшая учительница, работала в Колпино, потом работала в железнодорожной школе, потом в Новолиссино работала. Наверное, ну, не, у вас дети там не учились. Подарок да? Витюковского принесла. 1 февраля 90 исполнилось. Живет Дорогущий. Ленина 37. Ну, в общем, в сейф положили. Его так и не нашли. А мы? Так его и не Он увидели. не обозвался по телефону. Не, много раз звонили. Куда-нибудь сходить. Мне позвонят, вам позвонят. Там, ну, неходячих я отдал список, который надо на дом прийти. Это список есть старый, который... Кому урну, кому что-то. Да, да. В сентябре мы всех поздравили, все, закрываем, теперь я отчитываюсь. Да. Я отчитываюсь, нет, я не как Марфа Никитична, значит, короче, я все подбила, вы мне должны протокол написать, и в протоколе вы мне должны написать, что по подворью 9 тысяч. Мы уложились, там маленько денег осталось от 9, подарки, все. А, мне надо еще список будет, чтобы вы это расписались за подарки. Давай расписываемся. Так еще надо листочки сейчас взять. Список надо еще. Ну, список-то все, от Рубинникова, Тимонова, девчонки. Тарас. Василий, ну мы с тобой сядем. Нет, понимаешь, я тебе к чему Протоколы хочу? У нас осталось 1300. А, Я просто вот Да. хочу, Аркадьевна сторожила, Нина Филипповна. То есть подскажут, а мы так на прихвате, потому Да. что помоложе. Если что-то надо, Мы избегаем, безотказные, да, да, и все На сделаем. прихвате мы. Чтоб тишины Это у покой, нас главное, у нас Володя было. сторожил, и я уже, получается, Да, сторожил, Володя, так я, да. мы и говорим. А мы на подхвате, если надо, мы Я только никогда я не ничем вам откажемся. помочь в вашем бумажном деле. Как это не отлынивай?
Нет, ну было когда-то, я, конечно, Вы делал. документалист. у А? нас. Да. Документалист вы у нас. Но это я им припомню, чтобы они там через полгодика не говорили, что мы да не говорили им кто-то. Что не говорили? Что не- А вот ничего. А, Ну, ты уже слушала. Да то, что мы на подхвате. Да всю жизнь мы на подхвате. Вот. Что надо, что не Документ. надо. Да. Документ уже А вы не зафиксирован. откажетесь. Хоть раз мы отказались. Да, хоть один раз. Да ладно, ты только сейчас пришла и не нашла. Вот видишь, сходила в Слушай, архив не и нашла этого, где мы празднуем Марфин день рождения. Ну, в него я залезла, у него там тысячи... Блин, вот это хозяйство. Да хрен знает, что. 2018. Вот у нее тут 2019. О, давно уже пора все в архив сдавать. И тортик тащили. Знала же, что все равно чай. Так, О, блин, я уже что-то бутылку, не думаю об этом. Чуть-чуть, да? ну по чуть-чуть, по-моему. И чашки, наверное, чайник надо поставить. Поставили уже кипел. Ой, молодцы какие. Подожди. Аркадьевна вам тортик принесла. Не горит. Я сегодня не могла, ничего не несла, потому что я занята. Руки заняты были. Чего ты не принесла? Ничего не принесла. Яблок Сумку вообще не принесла. мерено. Яблок. Вот яблок принеси Ой, мне. да вот Я я не могу Я уже таскать. съела ваши яблоки. Она на пятом этаже мало живет. брала. Ой, мне так тяжело таскать. Я вам говорю, что мне же ничего не жалко. Но мне это... Приезжайте скорее. Программа войны труда и первичной Мы потом сами организации города правоохранительных пожилой органов человек город район Тосно. будет Повестка дня отмечать принятия его, в состав Слушай, Мирон, дай. организации нового Ну, как члена бывало, Совета. Маргарита. Слушали информацию председателя, который сообщил, что Нет, сейчас в связи... Народ, вы слушаете? или Кому нет? еще ложку? Да, в связи Они и так все Ой, знают. болтушки. В связи с выходом из состава Людмила, Епишиной, пожалуйста, мне полчашечки. Кого? Какой Епишиной? Ефанова. Ефанова. Ты слышишь, что ты уже... Вывели, да? Бляха, не дадите сказать. Так ну пиши правильно, диктуй правильно. Вышла по собственному желанию. Так, есть предложение ввести в состав Совета Котеченкову Людмилу Михайловну. Выступили, проголосовали за предложение ввести в состав Совета Котеченкову Людмилу Михайловну и поручить ей Ага. вести обязанности секретаря Совета. Хорошо, За замечательно. проголосовали единогласно. Всё, Председатель окей. такой-то. Все, И мне 2 протокола потом. Голосуем. Голосуем. Уже голосовали. ну, кто был предварительно? Вот только, Михаил Давай, Иванович, быстренько, знаете, что они, Вот как постояла. раньше-то они говорили, что это не президиум или президиум Совета ветеранов. Мы совет. Правление называется. Совет Мы ветеранов. совет, да. Совет ветеранов это все 360 человек. Это Нет, совет. Нет, это организация. Личная организация. Да, это организация. А мы совет, А мы который стоит над организацией. Довольно. Ольга Еще Павловна, и все. скажи, пусть помолчат. Так, все закрыли рты. В подполье-то собирались, вот, а здесь нет. Мы потом сами-то пытались сюда внедриться и так далее. Ну, полно вот этих случаев, что от нас уехал комитет соцзащиты, и все это помещение в данный момент почти пустует. Здесь у нас находится сейчас архив, и эти связисты коммуникационные, значит. Вот, и отвечаю сейчас за здание архив, а мы тут на птичьих правах, ну и они вот сейчас будут уже тоже на птичьих правах, потому что они ходят через запасной выход, а вот сейчас пришел мастер и будет менять замки, чтобы все проходило через тот. Ну, я так предполагаю, что может затянуться вот эта ситуация вот с такой неопределенной этой самой эксплуатацией.